С такими убитыми колодками ездить на машине просто невозможно. И на Озоне я заказал самую проверенную штуку. Теперь машина почти сама едет, а в дороге больше ничего не скрипит. И в комплект положили тормозную смазку, защитные перчатки и крепления. И здесь вот такие самые неубиваемые тормозные колодки. В упаковке 4 штуки, и они передние. Подходят на Hyundai, Solaris или Kia. А устанавливаются они очень быстро. Откручиваем болты, поднимаем машину, снимаем колесо. Далее откручиваем ступор и снимаем колодки. И по сравнению со старыми разница очевидно заметна. Теперь ставим наши новые колодки, все обратно закручиваем, опускаем машину и можно ехать. Теперь машина ездит очень плавно, ничего не скрипит и не бесит. А артикул я не оставил, даже не спрашивайте.